жить где-нибудь там, допустим, в Швейцарии, вот, но ждать. У меня такие люди уезжали в начале 2000-х, и они уже распаковали чемоданы и уже не ждут. Мы уже не говорим нават про китайцев, которые куда бы ни приехали, Чайна-таун паўсюль там побудуюць. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Еврорадио. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць і намацваць, як любіць казаць Максім, беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Наша сённяшняя госця, актрыса, спявачка Анастасія Шпаковская. Я ўсё пералічыў. Актрыса, спявачка, можа быць, яшчэ што-небудзь дадаць? Можна яшчэ дадаць, калі хочацца, можна дадаваць. Буду удзячна. Анастасія, вельмі сур'ёзнае пытанне. Вы часто, парабіўшы все свае справы, сядаеце у фатэль з кубачкам каньячку и думаете, так, а зараз, Настя, будем с тобой разважать про национальную идею? Ну, вот так вот прям глобально разважать про национальную идею, наверное, вообще нет. То есть, мне кажется, что это задача каких-то министерств, людей, которые что-то решают. Мы можем просто разважать о том, что происходит вокруг нас, обсуждать, думать, куда развиваться, куда расти, куда мы идем, а нужно ли напрягаться. Но тем не менш, вот выходячи на сцену, вот вы глядите конечно, я разумею, что софиты на вас, но все одно там, может быть, бачите там хотя бы першого, другого шэрагу твары і вочы людей. Выходите на сцену, калі спяваеце. Увогуле, гуляючы по горадзе. У вас складывается ўражанне, что вот беларусы гэта такая ўжо сфармаваная нацыя. Ці ўсё ж таки, як некаторыя сцвярджаюць, яны нават да народа не дараслі, а гэта такое насельніцтва тэрыторыі. Мне кажется, что мы находимся на стадии какого-то перепутья. То есть ощущение того, что сейчас, возможно, мы можем стать нацией, а можем ее и не стать. То есть ощущение такого нашего выбора персонального, нашей консолидации персональной. Скорее так. А хто вот можа падштурхнуць, каб яны правільна зрушылі, ведаеце, як тыя трыволаты на конях, сцяжынкі, пойдзеш туды, пойдзеш сюды, станеш нацыяй, не станеш нацыяй. І тут хто тут? Анастасія Шпаковская со сваёй нейкай такой чарговай пранікнёнай песняй, якая падкажа, да, вот толькі туды. Ці, скажем, пэўны спектакль, з якім вы выйшлі да людзей, і так паслухаюць, о, толькі туды, вот да нацыі нам трэба рухацца. Вот хто, як, што можна зрабіць? Я со своей стороны четко обозначила в своем творчестве свою гражданскую позицию. Можно послушать любой из 6 альбомов группы «Нака», и обязательно найдется что-то такое, что ответит на вопрос, как я вижу наше будущее, как я хотела бы, чтобы вели себя мои родные белорусы, как я бы хотела, чтобы развивалась наша страна. Все это есть в моем творчестве. Я не вижу смысла мне сейчас озвучивать это еще раз. И мне кажется, что главная задача сейчас для того, чтобы двинуться в нужную, как мне кажется, сторону, это быть вместе, это объединиться. К сожалению, происходит то, что люди, находясь на одном берегу реки, умудряются между собой грызться и враждовать. Поэтому у нас нету цельности, и мы поэтому все разрознены. И, я считаю, что это главное достижение 25-летней диктатуры, то, что нас разрознили, и мы этому поддаемся. То есть нас посеяли вражду, и мы это съели. А вы гражданка Беларуси, правильно я понимаю? Да. А никогда не возникало такого ощущения, когда вы смотрите на свой паспорт, что это? А вот мы тут просто постоянно читаю книги про 90-е годы и смотрю за опросами, которые начали здесь проводиться независимыми, примерно с 93-го года.
И большая часть населения, жителей Беларуси, которые потом стали гражданами Беларуси, они, в общем, не очень понимали, что такое незалежность. Да, и зачем она нужна, и что такое страна Беларусь. Есть она, нет ее, непонятно. Потом два главных кандидата на пост президента в 1994 году, Вячеслав Францович Кебич и Александр Григорьевич Лукашенко, у обоих в программах было, в общем, мы с Россией как-нибудь поближе. Вот ваше ощущение по поводу вашего паспорта, никогда не возникало ощущение, что это какая-то ошибка, оксюморон, странность, игра судьбы, вот какой-то, знаете, снег в мае, вот что-то такое? По поводу паспорта и по поводу гражданства и принадлежности к этой земле у меня никогда не возникало вопроса. У меня периодически возникает вопрос относительно социума, в котором я живу. Вопрос примерно в голове звучит так: угораздило ли тебя здесь родиться, или, в конце концов, что я здесь делаю? Потому что ощущение гниения, такого вот прямо изнутри всего того, что я вижу вокруг, то есть что происходит в образовании, что происходит в науке, что происходит в творчестве, в искусстве, но ощущение такого запаха падали со всех сторон. И, конечно, логично приходит в голову вопрос, что я здесь делаю. А в 90-е, мне кажется, национальной идеей и то, о чем я говорю, объединиться, сплотиться, она была более активная, и позиция была более активная. Мы можем вспомнить эти митинги, эти толпы, которые собирались для того, чтобы отстоять свою страну. Вопрос в том, стоит ли объединяться, не стоит ли объединяться. Он очень такой философский на данный момент, потому что я, во-первых, не социолог, не экономист, но я все равно наблюдаю за тем, что происходит у меня в стране. Я считаю, что можно рассматривать всяческие варианты, но, безусловно, не объединение с Россией, потому что это в той России, которая сейчас находится у нас под боком, объединяться, это просто самый большой абсурд, который может произойти, самая трагическая вещь. А в том, чтобы создать какой-то, может быть, экономический союз с какой-то европейской развитой страной, мне кажется, это было бы преимуществом для нашей территории. Что? Примерно с кем? Польша. То есть, в принципе, я могу скинуть много примеров, но они не реализуются, потому что мы там не очень... А если со всем Евросоюзом сразу? Это было бы идеальный вариант, но насколько я чувствую ситуацию, как не специалист, как просто человек, мне кажется, что это единственный такой вариант, чтобы не совсем окончательно загнуться. А вот вы сказали, что объединения с Россией нет, потому что Россия, какая она сейчас, с ней объединяться, в общем, это глупо. А представим себе другую Россию. Представим себе, что помечтаем. Я тоже помечтаю. Представим себе, что у Гайдара, у покойного Бориса Немцова, у всех них все получилось. И в России сейчас экономический рост, и, в общем, все как в Польше, да, в плане экономики. То есть, страна очень быстро растет, денег хватает на всех, всем замечательно. Значит, свобода слова и все эти гражданские универсальные европейские ценности примерно как в Эстонии. Вот с такой бы Россией вы бы объединились или не объединялись? Здесь еще нужно оговорить, что значит объединяться. Я имею в виду, какой-то если союз. Беларусь теряет себя, если мы перестаем быть белорусами, если мы становимся частью России, я бы не хотела, чтобы это произошло даже с экономической точки зрения. А если мы говорим о каких-то договоренностях, о каких-то определенных экономических условиях, которые могли бы взаимодействовать и помогать нашей экономике как-то немножко удерживаться на плаву, потому что, если мы посмотрим историю, копнем куда-нибудь назад, туда подальше, территория наша, Беларусь, в том виде, в котором она есть, она никогда не была отдельным государством. А учитывая режим, который существует в этой стране, вообще предполагать, что она сама расцветет, и поля эти задожинятся вдруг, и все заживут богато и счастливо, но я не понимаю, с каких ресурсов это произойдет. Если мы говорим о каком-то экономическом объединении, то с процветающей Россией, да. Но я не хотела бы, чтобы мы потеряли свою независимость, свое лицо как нация.
Я просто имел в виду, что вот как вот сейчас граница между Беларусью и Россией, ее, в общем-то, и нет. Чтобы вот так вот осталось, но там, только чтобы там не вот как сейчас, там как бы вот трэш, угар, содомия, а вот какой-то вот... Но я не вижу в этом ничего тогда плохого и угрожающего. Хотя, с другой стороны, мы же не знаем, что было бы, если бы пришли к власти те, которые к ней не пришли. Одно дело не прийти к власти и высказывать там свои какие-то радикальные мысли, а другое дело к ней прийти, вкусить и вообще насладиться этим. Ну, там из разряда фантазии сейчас все равно. С идеальной Россией, прекрасной, доброй, русские останутся щедрой. Я бы не хотела русских разделять на белорусов. Очень много классных русских и очень много плохих белорусов. Ну, так, если мы будем прослеживать. И, в принципе, как бы дело же не в нации. Дело в том, куда вогнали одну и другую страну. Слушайте, а идеальная страна вот для вас это какая? Вот как бы вот смотрите, вот приезжаете в ее столицу, в аэропорту, выходите, вдыхаете воздух, понимаете, вот хорошо было бы, чтобы Беларусь вот была... Мне кажется, Швейцария вот может послужить таким хорошим примером. Беларусь должна стать Швейцарией. Ну, было бы хорошо. Наста, вы сказали про тое, што вот адчуваецца ад шмат у чым, ад чаго літаратура, ну, там можа быць культура, мастацтва, адукацыя, ўсё астатняе, вот это вот пах такой не вельмі прыемны. Тыя людзі, якія ў гэтым жывуць, тыя людзі, якія вот да гэтага даводзяць і гэтым вот думаюць, што так і трэба, вот ім нейкая там нацыянальная ідэя, беларуская, она потребна ўвогуле ці не трэба? Мне сложно говорить за всех. Я понимаю, допустим, вот хорошо знаю свою среду, и я знаю, что многих людей вообще это не волнует. Но это проблема персонального выбора, персональной какой-то самоидентификации. И я разговариваю часто с подростками. У меня сыну 13 лет, и я знаю, что у них у всех идея свалить из страны, поскольку они не видят в ней перспектив, и они, когда, допустим, я с ними говорю, давайте сделаем там тыдзень белорусской мовы, будем размовлять только по-белорусски. Они говорят, а зачем, если мы будем валить отсюда? То есть вот такой вот как бы план. Я говорю, а кто останется, а что мы будем делать? Ну, люди, которые выросли, родились в этой среде, в которой мы находимся сейчас, они не видят перспектив, они понимают, что они выросли при Лукашенко, родились при Лукашенко, и они не хотят умереть при Лукашенко, они хотят какой-то другой жизни, они хотят увидеть мир, они выезжают там, ну, в ту же Варшаву, куда-то подальше, они видят совершенно, как меняется картинка, и я их понимаю. И я им ничего не могу предложить. У меня нету никаких аргументов сказать, ребята, подождите, давайте сплотимся, что-то поменяем. Может быть, вы поменяете, мы не смогли. Ну, как бы я не знаю, что мне им сказать. И говоря про себя, про свою среду, я понимаю, что многим абсолютно все равно. Многие как-то столкнулись с какой-то печальный опыт, и они вообще эту тему закрыли, потому что это какое-то донкихотство, там, с ветряными мельницами идти сражаться. А дети, подростки, вот они вот так вот думают. А нет такого настроения, как бы в вашей среде, это как бы, вот уехать из Беларуси, да, потому что здесь перспектив вроде как не видно, и жить где-нибудь там, допустим, в Швейцарии, вот, но ждать. Вот, знаете, белая эмиграция, ну, я из России приехал, белая эмиграция, многие из них вот в 21-22 годах сбежали из России, но 2, 3, 4 поколения их, они жили на чемоданах с ощущением, что мы вот сейчас поедем и там будет. То есть они ходили во французские школы, они получали французское образование, они становились специалистами, они делали карьеры во Франции, там, в Европе, в Америке. Но все это вот было ожиданием того, что вот мы сейчас поедем. И в 91 году был целый десант всяких вот европейских, русских, ну, да, и они пытались что-то делать, у них ничего не получилось, они откатились обратно, остались только не самые приятные люди. Вот. Но тем не менее, вот это вот ожидание, что мы отъехали для того, чтобы вот переждать и вернуться обратно, оно есть или нет? У меня такие люди уезжали в начале 2000-х, и они уже распаковали чемоданы и уже не ждут. То есть их хватило на 20 лет? Ну, их хватило, я думаю, на 2-3 срока.
Ну, то есть, нет, по сравнению, вот белая миграция в Париже, они переживают Сталина, Хрущева, а в чемоданы стоят Брежнева, Андропова, Черненко, они дожидаются до Горбачева и приезжают. Ну, это какие-то горцы, сколько они лет жили вообще, в принципе. Я имею в виду, нет, так это передается... Из поколения в поколение? Из поколения, то есть, как бы внук готов вот на низком старте. Я помню, когда в Москву приезжал внук, по-моему, Родзянко, ну, в общем, какого-то там товарища из Государственной Думы. И такой, дождался. Да. А здесь такого нет. То есть, как бы здесь ожидание. Я думаю, что нет. Во-первых, сейчас совершенно другое время, совершенно другая культура. Тот мир, который рухнул царской России, совершенно несопоставим с тем миром, который рушится у нас на глазах. Ну, какой культурный пласт, какая интеллигенция, какое образование, какой уровень мысли, духовности, душевности. Сейчас люди живут быстрее, думают быстрее, и, в принципе, насколько я чувствую и понимаю там детей и подростков, они хотят получать что-то сейчас, или завтра. Они не будут ждать там когда-то, возможно, мы приедем. Они будут строить свою жизнь там. А тем более мы сейчас живем в таком мире, что если вдруг тут по взмаху какой-то волшебной палочки вдруг станет Швейцария, я не вижу никаких сложностей, не находясь на чемоданах, приехать сюда обратно. То есть не находиться в режиме ожидания, а просто вернуться домой. Может быть, кто-то такой вариант рассматривает. Но просто говоря, что они сидят на чемоданах, это... Сейчас мы и так и совсем следим. Тогда просто, сидя на чемоданах, они следили, надеялись, там, не знаю, получали какие-то письма с родины, там, читали что-то. Как они сидели на чемоданах? Они так сидели. Не буквально. Грубо говоря, вот твой дедушка, этот самый белый офицер, там, старенький, в кресле качалки сидит, внучек отправляется в парижскую школу, в гимназию где-нибудь. Он там говорит, учись хорошо, потому что вот когда-нибудь Россия снова станет хорошей, и мы вернемся, и мы этой России послужим. И при том, кстати, вот я сейчас просто по-русски говорю, поляков то же самое. У них же там как бы иммиграция, с каждое поколение поляков устраивало восстание и накопленных там этих иммигрантов, которые ждали на чемоданах там, и даже после Ярузельского, да, там. То есть, как бы огромная была штука. Сейчас вы можете посмотреть на эстеблишмент польский, там куча американских людей, в смысле, поляков с американскими. Но поляки с национальной идеей, с национализмом, у них вообще все очень круто завернуто. Это, наверное, из ближайших примеров самая националистично настроенная нация. Они себе, карты поляка тоже, им зачем это все надо? Они за своих и будут идти до конца, и это очень круто. У белорусов такого нет, правильно? У белорусов, я с трудом представляю себе политического беженца в другой стране, в процветающей, живущей. Но, возможно, конечно, в любом случае, как человек развитый, адекватный, помнящий свои корни, он будет давать своему ребенку читать литературу, он будет следить за событиями в своей стране. Но прямо так сидеть на чемоданах, мне как-то сложно представить, что это значит. Мы просто говорили, я крыху далей разовью думку Макса, говорили про тое, што у некалькіх наших праграмах прагучала такая думка, што беларусы, у іх ёсць такая рыса, вот яны калі з'язджаюць у іншую краіну, скажем, тыя ж самыя палякі, мы уже не говорим нават про китайцаў, которые куды б не прыехалі, Чайнатаун паўсюль там пабудуюць, яны неяк вот захоўваюць, гуртуюцца там все так, а беларус прыязджае, азіраецца так, тут гаворыць на этой мове, ходзяць у тую кавярню, робяць так, і буквально праз год, праз два уже беларуса няма, а ёсць мясцовы жыхар. То есть яны асімілююцца. Яны як мага хутчэй імкнуцца адмовіцца ад сваёй беларускасці, ад усяго і сказаць, я тут таксама той же самы француз, такі ж самы немец ці амерыканец. А ваш сын, вот які марыць зваліць і які кажа, што а навошта мне беларуская мова, калі ён зваліць, здзейсніцца этая мара яго, ён застанецца беларусам, ці вот ён так вот мімікрыруе і вот стане грамадзянінам той краіны, таким же самым французам, калі ён зваліць куды-нибудь там у Францию, ці американцам, калі ў США? Но мой сын, благодаря моему непосредственному участию в его воспитании, будет все равно интересоваться белорусской культурой, событиями, происходящими на его родине, будет все равно знать белорусскую мову и будет
все равно белорусом. Но это не значит, что он не впишется в среду. Это не значит, что он не сможет быть таким же, как и его братья по стране, в которой он окажется. То есть здесь вопрос только в персональном выборе и в персональной самоидентификации. Если стыдиться того, что ты почему-то родился здесь, если не уважать ни своих предков, ни свою историю, ни свою землю, ни свою природу, ну, тогда, как бы, да, ты прикидываешься французом и американцем, немножко гыкаешь иногда только, а так, как бы, сходишь за своего. Но я не вижу в этом смысла. Стыд есть? У меня нет. Не, ну, вообще есть. Стыд чего? Ну, за то, что вот белорус, вот как-то это вот, ну, нет. Не очень престижно. Мне кажется, что вот одной из национальных идей, которую можно как-то тоже продвигать и продумывать, и как одно из ответвлений, это гонор, это честь, достоинство того, что ты белорус. И быть белорусом не стыдно. Нет. Но это странно, в принципе, если вы приехали из России, сидите в столице Беларуси и белорусам говорите, то есть вам не стыдно. Ну, то есть нет. Это хорошо. Да. Он уже хотя бы есть гонор, что мы не из России. Когда за мяжой там пытаются, там вы из России, нет. Но это же на самом деле очень жуткий момент в России. Ну, просто страшнейшие вещи происходят. Все, что связано там с этой организацией сети, это просто дикость, которая в 21 веке не входит уже ни в какие. Я просто спросил вот в связи с чем. А в России внутри самой, там же еще 21 республика существует, то есть как бы там еще 21 Беларусь. Они не такие большие, там на 5 миллионов, Татарстан самый большой. Но у них там, у всех, вот как бы с чувашами, с кем-то начинаешь общаться, с башкирами, вот у них у всех есть очень похожее ощущение своей второсортности, стыда за то, что ты вот башкир. То есть, допустим, у нас на факультете учился башкир, который всем доказывал, что он не башкир, потому что он как бы выглядит как башкир. Да, темные волосы, у него красивое такое азиатское монголоидное лицо, но он его стеснялся, потому что он не русский. Вот. У белорусов такая штука есть, нет? Ну, мы никак не выдаем себя. Сходим тут же за своих. Вы в Москве учились? Да. Ну, в Москве понятно, потому что понаехало, там же у вас очень много, и я так понимаю, что люди всяких других национальностей и разрезов глаз, лишний раз мелькающие у славянской внешности людей, они, наверное, вызывают какой-то дискомфорт, потому что, ну, насколько я понимаю, у вас есть с этим сложности. Очень много людей приезжает, хотят зарабатывать, и Москва – это одно из немногочисленных мест в России, где это можно попробовать сделать. Еще в тюрьме. Я поняла, да. Настя, про творчасць ўсё ж таки. Вот вы сказали, есть два пытання про шмат мы уже таксама чулі про неабходнасць неяк так, што каб грамадства ўсё ж таки аб'ядналася, згуртавалася. Я просто прыгадываю апошні украінскі майдан, калі пабілі дзяцей студэнтаў і на наступны дзень 1 мільён на майдане. У нас там где-то там побили на нейкай акции. Ну, можа, і правильно зрабілі, а няма чаго хадзіць, сядзіце дома, баршчы варыце. Нешта там яшчэ здараецца. Ну, а Беларусь сядзіць себе і думае, там вот такое здарылася, а мне бульбачку трэба ехаць капаць. Што можа аб'яднаць нацыю? Ну, нацыю, ладно, хай будзе. Ну, тут вот вы затронули вопрос самый для меня такой болезненный, на который я больше всего эмоционально реагирую, потому что когда мы в состоянии никак не отреагировать на события, когда людей садят в тюрьмы, когда людей избивают, когда у нас происходит куча диких совершенно для Европы 21 века вещей, а мы сидим такие, меня не касается, и хорошо, там пронесло. Видимо, вот эти политические все потасовки, которые случаются там редко, но случаются в стране, они не вызывают сочувствия, потому что люди в основной своей массе запуганы. Люди боятся лишний раз что-то сделать, чтобы не потерять там
свою там маломальскую работенку, там эту копейку. Но это, в принципе, та черта, которая на каком-то генном уровне уже есть у этой национальности. А если мы вспомним, допустим, забастовки там тунеядцев, когда уже конкретно происходит с людьми финансовые там такие передряги, люди в состоянии объединиться и не спрашивать, там, на какой мове ты размовляешь, там, за Лукашенко ты не за Лукашенко. Они видят, что творится ерунда просто, и выходит сразу много тысяч человек, легко собираясь просто по темам, которые у них животрепещут. У нас, видимо, за 25 лет настолько общество приняло вот этот вот груз, что оно не надеется что-то изменить. И даже то, что кого-то будут несправедливо сажать в тюрьму, избивать, наказывать, преследовать, это не воспринимается как позыв к действию. Это воспринимается как, ну, сейчас чуть-чуть подождем, сейчас все пройдет. Сейчас вот они там немножко там пометелят и выпустят, и все как бы будет опять хорошо. А когда касается непосредственно тебя, люди могут объединяться. И главная мысль в том заключается, что проблема донести до людей сознание того, что они люди, которые могут что-то изменить в своей стране. Вот это вот то, что надо донести, потому что мало кто в это верит. Вот про донести, вот то, что я так само хотел спытаться. Все ваши 6 альбомов, ваши песни, ну вот гэта як зварот, як заклік да гэтых людзей, у тым ліку і аб'яднацца, і адчуць сябе чалавекам, каб быў гонар. Ваши ролі, ваши спектаклі у тэатры драматычным, таксама нейкія пасылы для того, каб людзі пачалі разважаць і пра нешта думаць. А дакрычацца-то такое адчуванне, што і не атрымліваецца. Здесь вопрос спорный, потому что я не революционер и не кандидат в президенты. У меня не должно случиться того, что, ребята, я написала песню, подымаемся. В любом случае есть отклик, в любом случае люди не чувствуют себя одинокими в своих каких-то сомнениях по поводу устройства жизни в своей стране. И я понимаю, что это не напрасно. И просто я и там еще десяток людей, это немного творцов для страны с 9-миллионным, там чуть больше населением. Надо больше, надо... А оно не может быть больше, потому что это вне программы государства. То есть все, что делается в культурной прослойке и на виду для масс, для тех, кто смотрит телевизор и представляет мир себе таким, как им рассказывает БТ, они вообще не знают про мое существование. Они видят там прекрасно танцующих девушках в венках. Все хорошо, думают они, какая революция, с кем объединяться. Поэтому здесь и важно нам, находящимся, так грубо говоря, в андеграунде, быть вместе хотя бы между собой, а не раздельными единицами. Потому что каждый потихонечку там что-то делает, и не дай бог шаг вправо, шаг влево, там начнутся комментарии, там, когда же ты сдохнешь, кто это, там, что она несет, там, уберите. То есть вот это вот начнется муть вся, которая людей, которые думают одинаково, все равно начинает разъединять. Вы упомянули несколько раз о том, что вот за 25 лет белорусы вот как-то приучились к плохому. Отучились от хорошего. А раньше что-то было... вы считаете, что до Лукашенко было лучше? Или когда-то было лучше? Можете назвать какое-то время, когда, с вашей точки зрения, здесь все было по-другому? Люди объединялись, были какие-то там гражданские инициативы? Мы коснулись 90-х. Я, во-первых, тот человек, который вырос при Лукашенко, и мне так скорее уже детство и какие-то хроники, которые я смотрела. Если мы говорим про 90-е, то у меня было полное ощущение, что эти люди могут за себя постоять. Видя там эти фотографии с митингов, видя, как люди со счастливыми лицами верили в то, что они могут что-то изменить. Я понимала, что и понимаю, и это не 500 человек, которые там с трудом собираются сейчас. То есть это были люди, объединенные верой,
гордостью своей за свою родину, своей нации, и объединенные абсолютным пониманием, что они готовы менять то, что их не устраивает. А вот успех Александра Григорьевича на выборах, ну, там, во втором туре он получил, я просто все время про эту цифру думаю, он получил 80%. Ну, никогда не думали о том, что люди, которых вы видите на фотографиях, скорее всего, ну, там, 80% это получается сколько? Это в 4 из 5 случаев каждый вот... Ну, у нас Александр Григорьевич на всех выборах получает 80%. И я говорю только про первый. И, ну, как бы это хорошая традиция была заложена. Хотя тогда, конечно, это были другие выборы, и мы все это прекрасно понимаем. В первом туре он получил 40%. Я знаю некоторых людей, уже они находятся в зрелом возрасте, которые голосовали за Лукашенко. Тогда, в этих первых выборах. Они, ну, как бы не очень довольны своим выбором. И что ими тогда руководило? Почему они поставили на молодого, там, усатого, бодрого селянина, как бы я затрудняюсь ответить. Возможно, он просто сильно отличался от других, от того же Кибича. Шушкевича не было там уже. Кибич, кто еще был? Ну, во втором туре уже не было. В первом туре был Шушкевич, Поздняк. Вот. Почему они сделали такой выбор? Это как бы, ну, не ко мне вопросы. Я за это не могу никак отвечать. То есть получается, что вы считаете, ну, с вашей точки зрения, белорусы были другими. Абсолютно. И они были другими, ну, условно, недолго. С 91 до 94 года. 3 года. Да. Но для меня, во всяком случае, если бы тогда этот выбор был другим, ну и не в сторону Кебича, наверное, опять же, насколько я могу судить об этом. Мне просто было тогда 14 лет, там, в 94-м. Я просто никогда не забуду погоню на Доме правительства, бело-червоно-белый стяг, и я понимаю, что это было бы европейское развитие страны, это было бы совершенно другое государство. А вот статья Поздняка в «Литературе и мастатство», это как-то вас затронуло? Я не читала. Меня не интересует Поздняк после того, как он... Не, это первые его артикулы, какие вот... Про Куропаты. Не, я не читала. Окей. Я таксама, вот мне сказаў аргумент свой один знаёмы чалавек, які ў 94 годзе прагаласаваў за Лукашенко. Аргумент гучаў так: тады ж акурат такі згарэлі усе савецкія ўклады, все збіркніжачкі пагарэлі. А Лукашенко паабяцаў: я вам гэта ўсё верну тэлевізарамі, халадзільнікамі, но верну. І людзі сказалі: ну прагаласуй за яго, хай хоць халадзільнік мне дадуць, а то ж нічога не будзе. І далей вы прыгадалі акцыі недармаедаў, на якія выйшлі тысячы людзей, і параўнаем з акцыямі ў абарону незалежнасці, на якія выйшла некалькі соцень чалавек. Такое адчуванне, што ў гэтых людзей нацыянальная ідэя, што і ў тыя часы, ў 90-е гады, што і зараз, это каб халадзільнік быў поўны. А ўсё астатняе как-то... Но если мы будем говорить про народ в общей своей массе, то это, в принципе, так и есть. Показатель экономики, развития экономики любой страны – это отношение государства к детям, к старикам, к животным, да? Что мы видим как бы в любой из перечисленных социальных прослоек? Мы видим, я много ездила в детские дома, я знаю, что там творится. У меня дети учатся в школе, я знаю, что там творится. Мы знаем, сколько у нас получают пенсионеры и как доживают свой век пожилые люди, как они, оказывается, никому не нужны, как их выгоняют из больниц, чтобы они умирали дома, потому что больше 5 дней они их не хотят держать. При любом диагнозе просто говорят: все уже, куда уже там тебе 80+, иди домой и уже умирай. Про животных мы можем сейчас говорить тоже долго, как последняя история. В Пинске 2 нашлись бешеные собаки, и в итоге убивают вообще все, что движется в этом городе, массово, жестко, просто зверство происходит. О чем мы можем говорить? В любом случае мы понимаем, что
Люди хотят есть, люди хотят достойно зарабатывать, люди хотят комфорта. Это первое, что простому человеку надо. А потом уже, если он как бы развит, опять же, это как бы дело каждого, там, в какой среде он воспитывался, кто были его родители, вообще с каким миром он столкнулся, интересоваться ли ему там мовой, историей, там, цікавиться некими подеями вокруг своей краины. Это все его уже дальнейшие действия. Конечно, люди хотят есть. И Александр Григорьевич каждые выборы очень хорошо это тоже как бы озвучивает. И это основная тема, что эти телевизоры все еще я вам подарю скоро. А можно сказать, что белорусы – это такой уникальный, ну, не уникальный, но такой народ едоков. То есть, как бы нет белоруса, есть едок. Вот, и он как бы хочет есть. И все, что выходит за рамки ну, как бы вот, интересов ну, вот, еды, да, это вот как бы вот все лишнее. Да, и как он хочет есть. Он, как бы ему сказали, мы тебя накормим. Если у него возникает какое-то доверие к тому, кто его накормит, то, в общем, на этом вся политическая жизнь и заканчивается. Ну, я бы так примитивно уже про белорусов не говорила, но в любом случае человек, когда он голоден, он будет... Слушайте, я хожу, тут очень много людей на улице с лишним весом. Чего они голодные-то? Как бы... Вот, ну, то есть тут... Может быть, у них сахарный диабет. Может быть, это от плохого питания. До сахарного диабета еще Может быть, они просто много съели бульбы. Ну, вот до Мы можем как угодно здесь шутить. Просто вы так говорите, что им нечего есть, и у меня ощущение, что... Но я не говорю буквально. Африка я и говорю о том... Да здесь нет Сьерра-Леоне, как бы, ну, еды полно. Я не говорю буквально про то, что там люди делают кашу из коры берез. Угу. Мы не имеем в виду голод в прямом смысле этого слова. Ну, в 21 веке вообще очень сложно представить, если мы не находимся там в Азии или в Африке, такого, что прямо вот у тебя там хлебушка не найдется погрызть. Но это как-то уже слишком, мне кажется, было бы. А вопрос в том, что люди хотят работать и зарабатывать. Люди хотят проживать свою жизнь не просто пахаючи для того, чтобы было на бульбочку, а хотят что-то себе купить, хотят куда съездить. И давайте не будем забывать, что мы живем в 21 веке, в веке интернета, открытых возможностей для всех. Ты можешь зайти и увидеть, как живет кто угодно. И в любом случае ты начинаешь думать, а почему я получаю $200 в месяц? Почему я даже подумать не могу, чтобы за свою зарплату поехать куда-то отдохнуть? Ну, то есть это странно. Даже посчитав эти цифры, сложив их, ну, как бы на еду, да, ну, на еду, там, как говорит президент, там, что там на хлеб кефир у вас же есть, в чем проблема? Никто же не голодает. Ну, как бы и в этом ключе... Говорить о Беларуси как о голодной нации, ну, конечно, забавно. А в том, что многие не могут позволить себе элементарных в 21 веке вещей, в этом отношении голод, конечно, есть, и он чувствуется. И даже посмотреть, вы обратили внимание на то, что люди как бы там полные, хотя я никогда не замечала, что у нас много полных. А я вижу только, что люди очень хмурые. Я вижу, что люди все такие... Полные хмурые люди объелись просто. Если ехать в общественном транспорте, в метро, там, в троллейбусе, ну, это просто дикость какая-то, какие лица у людей. И мне кажется, злые люди и объединяться не могут, и не хотят, потому что они обозлены. А злятся люди почему? Потому что они несчастливы. Никогда в жизни счастливый человек не станет злым. Ну и... Все ж таки на завершэнне хацелася б удакладніць один момант. Вот вы на пачатку нашай размовы сказали, что нацыянальную ідэю павінны, можа быць, там сфармуляваць или даць нам нейкія там адпаведныя міністэрствы, чыноўнікі, там зверху павінна пайсці. А не может такого быть, что вот послухали мы песню Анастасии Шпаковской и раптам, а вот тут вот у гэтым вот куплете, вот у гэты сказ, это ж вот она нацыянальная ідэя. И давайте вот и один одному перадаў, и пошла она ў народ, и весь народ раз там вочы загарэліся и пошли до светлой будучыні с такой нацыянальнай ідэяй, узняўшы на штандар. Ну, ці со сцены она прогучала, тэатра я маю на ўвазе. Вот творчий человек не может стать генератором и автором национальной идеи? Любой человек может. Наверное, опять же, если говорить про себя и про свое творчество,
Действительно, я в своих песнях закладываю многое из того, что я вижу, должно как бы призывать объединяться людей. Но здесь мы сталкиваемся с другим, и это возвращает нас опять в начало разговора по поводу способности вообще быть вместе. С тем, что возникают вопросы, подождите, Шпаковская, национальная идея, подожди, она же по-русски поет, там, допустим. А вот там, скажете вы, вот у нее есть там белорусскомовная песня. Так, подожди. Она работает в Горьковском театре, а он же русский. Куда там? Какая она национальная идея? Подождите, Шпаковская. Блин, точно. Это же та, которая там то-то, то-то сделала. То есть мы не можем воспринимать меня с моими мыслями, чувствами, песнями в чистом виде. Найдется куча ответвлений, что я не буду устраивать людей. То есть мысль в чистом виде у нас завуалирована какими-то условностями. И мы... мне сложно представить там Артура Вольского, который написал песню, и все поднялись. Все равно найдется кто-то, кто скажет, блин, а что там он? А что там это Саука Дыгрышка? Что там? Все равно найдется кто-то, вот я про это объединение говорила, что нам нужно отбросить условности и просто быть объединенными одной мыслью, одной целью, одним желанием. Несмотря ни на мову, ни на какие там какие-то русизмы, белорусизмы. Мне кажется, что даже на какой-то национализм сейчас, который возможен, такой вот сейчас идет его развитие, оно может быть опасное, потому что очень много совершенно других взглядов людей. Очень много людей, говорящих только по-русски, воспринимающих нормально там русский мир. То есть мы разделили себя на очень многие ответвления и не можем быть вместе, движимы одной мыслью. Не дай бог, сейчас расцветет у нас национализм, все заговорят по-белорусски, и какие-то русскоязычные люди будут стоять где-то в поле и кричать «Путин, помоги». То есть мы находимся в очень таких сложных обстоятельствах. И я еще раз говорю, что персональное дело каждого – подумать головой как бы стратегически вперед, либо как бы разбираться и искать блохи как бы у каждой персоны, рассыпаться на какие-то нюансы, на какие-то мелочи. И тем не меньше. Нацыянальная беларуская ідэя ад Анастасіі Шпаковскай. Хай, можа быць, у адпаведнасці з якой яна жыве, ці хацела, каб жыла, ці, можа быць, хацела, каб весь беларускі народ у адпаведнасці з гэтай нацыянальнай ідэяй жыў і развіваўся. Калі што, мы не скажам, што это ад вас? Па-першае, я думаю, што гэта нейтралітет, незалежнасць, гонар, адукацыя. Мабыць, усё. 4 пункты. Досыць? Досыць. Увогуле, гэта складанае пытанне, таму што нацыянальная ідэя, это ж не «Вау!» появилась идея. А это же вельмі широкі шлях, які мусіць прайсці нацыя. І ён не можа складацца там з 1, 2, 3 пунктаў. Гэта, на мою думку, немагчыма. Паспрабуем ўсё ж такі, каб немагчымае здарылася і зрабілася магчымым. Ад Еўрарадыё і ад Сымбальбай адмысловы кубачак, такі дадатак да вашай татушачкі вот на той руцэ, 1 да 1. Падарунак, каб ўсё ж такі гонар, незалежнасць і ўсё астатняе было ў нашай краіне і вяло яе да светлай будучыні. Анастасія Шпаковская, дзякуй вялікі. Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас. Ідэя X на Еўрарадыё.